Привет! Ух ты! Это слон! А почему он такой маленький? Непорядок. Вот! Теперь то, что надо. Посмотрите, какие у него бивни. А еще у слона есть хобот, длинный-предлинный. Ой, а это тоже слон, только другой, азиатский. А это африканский слон. Пойдем дальше. Эй! Ой, какой маленький бегемотик. Наверное, где-то ходит его мама. А вот и она. Большая, сильная и добрая. Эгегей! Посмотри, кто это у нас тут прячется? Это носорог. Он очень похож на бегемота, только у него вместо обычной головы на носу есть рог. Поэтому его и назвали носорог. Ой, какой миленький котенок. Но есть еще и большие кошки. Это лев, царь зверей. У него большая и густая грива. Эх, как много красивых животных. О, кто это забрался на дерево? О, это тоже большая кошка, ягуар. Он пятнистый и очень ловкий, потому что любит лазить по деревьям. А это белый медведь. Ой, еще один, целых два белых медведя. Они живут на Северном полюсе и очень любят плавать. Ой, смотри, это тоже медведь. Панда. Самый добрый мишка из всех. Посмотри, какие у него красивые глазки и ушки. Он очень милый. Вот как много животных мы сегодня узнали. До новых встреч, друг!